Снікевич Леонід Володимирович, голова комісії номер 321 1122. На 18-ту годину проголосував десь 64% виборців. Вибори проходять спокійно, не було жодної провокації. Ну, люди не настроєні доброжелательно, ні одної скарги не було. Скажите, по вашим личным наблюдениям, а, учитывая прошлые выборы, кто больше приходит в этот раз голосовать? Молодежь, люди среднего возраста или преклонного все же возраста? Ну, на жаль, на выборах я не принимал участие, поэтому я не могу оценивать их. Вот. Насколько а а... а молодежь была активна в эти выборы? Мне кажется, что как и тогда, так и сейчас э, люди достаточно активно принимают участие. Вот. я не можу оцінювати точніше, тому що ніякої статистики по минулим виборам мене не було а сам особисто я не приймав на участі в выборах. На что вы надеетесь вообще с этими выборами? Ну, очень сложно сказать. Складывается такое ощущение, что ничего не поменяется. Хорошо. А потому что ничего нового, и никто новый не пришел. Абсолютно никто. Все те же. Вот, только в других вариациях, с другой риторикой, и не более. Тем не менее, вы отдали свой голос а, к определенному кандидату. Если я проголосую против всех, что-то изменится? Нет, ничего. А должен быть все равно кто-то. Должен быть лидер. Не, не просто лидер. Мы должны по-любому сэкономить деньги хотя бы на втором туре. Потому 30? что это просто в масштабах государства целесообразно. Согласны. государство. вы надеетесь, что и вы придя в этот раз вот сейчас на голосование, вы надеетесь, что выборы придут в один тур. Ну нет, такой уверенности нет. Нет. Вот. Ну так, судя по соцопросам по всему, то да, лидер есть один определенный. Вот. А как сложится, это уже не от меня лично зависит, а от нас всех вместе. Это мы посмотрим. Надеялись ну. на что? Ну на лучшую жизнь, конечно на стабильность ну, за детей волнуемся, чтобы у детей было лучше будущее ну так в общем как вы можете прокомментировать вкратце нынешнюю сложившуюся ситуацию в стране ну если коротко то это ужас хочется конечно чтобы все быстрее закончилось хотим президента одного и все и тогда будет порядок надеемся согласна скажите еще такой вопрос как вы думаете выборы президента пройдут в один тур надеемся во всяком надеемся, случае надеемся что да. все все отнесутся с пониманием и сделают все это сразу Какие у вас надежды вообще с этими выборами? На что надеетесь? Ну, хочется верить, что Бог нам поможет двигаться дальше, что все будет хорошо. Еще только так... на лучшее. Еще такой вопрос: как вы думаете, эти выборы пройдут в один тур? Будем надеяться, что в один. По в крайней один. мере, молимся о том, чтобы все решилось быстро и хорошо. С высшими надеждами. Ліченка Наталія Георгіївна. У нас на дільниці 360 виборців. На даний час у нас проголосували вже 204 чоловіка. На дому проголосувало з шести, проголосувало п'ять. Ну, поки ніяких у нас не було казусів, все нормально. Проходить вибори хорошо. Я вважаю, що і багато виборців, активні виборці. Скажите, по вашим личным наблюдениям, в этот год голосовало больше молодежи или больше среднего возраста, пожилого возраста? Как средний вы думаете? возраст, средний возраст, да. Молодежь это маловато вообще-то у нас, да. Средний возраст в основном. А, никаких Зауважив... первых, первые шли старики, как всегда, а потом уже в обед где-то так уже за средние. Ну и сейчас немножко так вечером уже более-менее движение так началось. Нет, наоборот, в обед было спад, а сейчас уже немножко активизировалось. Как вы думаете вообще, сколько еще где-то приблизительно процент два-пять придет проголосовать? Ну еще, я думаю, так человек 30, может быть, придет. Ну, может, может быть. Скажите, ну, не было уже... ли вопросов у вас именно со избирателями, которые не находили себя в списках? Не было ли у вас таких Знаете, вот... У нас старый район... И в основном люди уже такие серьезные и как таковых инцидентов у нас никаких не было. Вы такие красивые сегодня пришли на выборы. Скажите, вы отдали свой голос определенному кандидату или вы вычеркнули всех? Нет, мы, у нас был определенный кандидат. Мы шли целенаправленно на выборы, чтобы сделать выбор, естественно. А... Скажите, на что вы надеялись, на что вы надеетесь с этими выборами? Вы знаете, наверное, как и все остальные, мы просто надеемся на мир нашей в нашей стране. Больше ничего. Главная задача кандидата, наверное, все-таки сделать мир во всем мире. В нашей стране, по крайней мере. Поэтому. А еще как вы можете прокомментировать данную ситуацию, которая сложилась у нас в стране все же? Очень тяжело цари. говорить об этом. Я вообще живу в другом городе, хотя прописано здесь. Я вам хочу сказать, что в Днепропетровске нет таких волнений, как вот сейчас в Киеве, да, в Киевской области. Единственное, что можно сказать, это то, что давайте все жить дружно, и все. Вот единственное, что нам нужно для нашей страны сейчас. Скажите, и такой маленький момент. Вам дали проголосовать абсолютно без проблем, вы смогли проголосовать в нашем Никакого, городе? Никаких абсолютно проблем. Я пришла по месту прописки, проголосовала. Легко и Но... быстро. Да, все было хорошо. Еще такой вопрос. Как вы думаете, выборы президента пройдут в один тур? Тяжелый вопрос, предугадать тяжело. Неважно, не главное, чтобы было все хорошо. Сегодня такой важный день для Украины. Вы уже отдали свой голос. И если возможно такой вопрос, кому вы отдали голос? За определенного кандидата или вычеркнули всех? Ну, вычеркнуть сегодня всех, это будет несправедливо и, мабуть, по отношению до Украины нечестно. Потому что сегодня треба в какой-то мере рятовать Украину в якійсь мере, скажем, бути причетним до того, що відбувається сьогодні І в Україні, і в світі. Тому безумовно я віддав свій голос за одного з кандидатів. А на що ви надієтесь? На що надієтесь на ці вибори? Мені хотілося би почати стабілізувати ситуацію в Україні. Я підкреслюю почати, тому що ми знаємо, яка економічна ситуація. Ми розуміємо наскільки народ, скажімо, Ну, не впевнений у тому, що зараз робиться, і саме головне зупинити треба війну і приступити, скажімо, до зміни системи всієї влади. От. Не просто, скажімо так, замінити одного, одну особу на другу, а змінити систему. І саме головне, я їм говорю і повторюю, що поки ми народ, не научимося вибирати, чесно вибирати, а саме головне контролювати тих, кого ми вибрали. Тому надіється, що якась особа нам принесе. Треба всіх контролювати. Людей досконалих нема. І нормальне суспільство, здорове суспільство, воно контролює. Владу, а для того, щоб зробити перший крок, треба звичайно вибрати президента. А далі, як учили мене в академії, є наступне тактичне і стратегічне завдання. Я думаю, ми справимося, але ми ще переболіємо певний час, поки свідомість людей не підніметься, поки ми знову повертаються, повторюю, не научимося контролювати владу і самі, хоч щось не зробимо для того, щоб змінити ситуацію. Тому що основна проблема нашого суспільства це байдужість людей, багатьох людей. Не знаю, що покажуть вибори. Принаймні я побував у багатьох дільницях, як кореспондент теж. От і побачив, що ну, є проблеми. Хоча біла церква, як кажуть, не пасе задніх у цьому плані. Тут свідомість більш-менш не помилитись би. Я являюсь главой дельницы 321-119 Мустафаева Оксана Викторовна. Скажите, на данный момент на 6 часов вечера сколько уже проголосовало? Э, вы знаете, на 6 часов вечера у нас проголосовало сумасшедший процент, это 65 процентов, 1540 избирателей. Скажите, были какие-то неурядицы, были ли конфликты, как вы решаете, приезжают люди, не находят себя в списках, были ли такие проблемы? Значит, у нас были какие проблемы? Наши то люди себя находят в списках, но вот есть люди, которые приходят с других участков. Мы сразу же набираем держ реестр, узнаем какой-то участок и отправляем человека туда. Потому что каждый голос для нас – это на вес золота. А скажите, по вашим личным наблюдениям, как вы можете сказать, в этот год эти выборы больше приходят люди пожилого возраста, среднего или молодежь? Вы знаете, в этом году мы заметили, что большинство, та молодежь, которая голосует в первые первый раз вот этих деток очень много. Мы называем их детьми, потому что им только 18 лет исполнилось, но они молодцы. Они все пришли, которым по 18 лет и проголосовали. Старики тоже, они не отступают, они тоже ходят на выборы. И не, даже они не хотят, чтобы мы к ним домой ехали. Они хотят прийти сюда на участок. Потому что здесь энергетика, вы знаете, как бы защищает от всяких неудач. И все здесь улыбаются, потому что эти выборы для нас среди всех выборов нашей независимой Украины, это самые такие выборы, которые нужны нам, нужны как воздух. Вы сегодня пришли на выборы, чтобы дать свой голос. Скажите, вы голосовали за определенного кандидата или голосовали против всех? Не, за определенного. За что вы голосовали? За какие изменения? На что вы надеялись с этими выборами? На порядок в стране. Как вы можете прокомментировать данную ситуацию, сложившуюся в нашей стране? Бардак. Полный. Полный. В общем. А, скажите, вы надеетесь, что выборы пройдут в один тур? Да, в один. Какая активность? На что вот вообще? Что вы можете сказать по поводу этих выборов, последних выборов? Ну, по Этим выборам я вам скажу, пришло очень много людей. Ну, как бы очень радуется, патриотически настроены. Ну, честно, душа радуется за то, что люди вот приходят, всем не все равно на нашу страну и на будущее то, что будет там с нашими детьми, нашими родителями, бабушками, дедушками. Вот. Ну, как бы все отлично. Все спокойно, без провокаций, без ничего. Отлично. А по вашим наблюдениям, кто больше голосовал? Люди среднего возраста, пожилого. И... А молодежи сколько было? Вот молодежи очень много было, честно. Молодежь ходит, да. Было много инвалидов. Конечно, плохо, что ну, как бы не оборудовано для них, чтобы они могли попасть на эти ну, на выборщие дельницы. Мы им помогали, как могли. Как бы, ну, молодежь, в основном молодежь приходит. Ну, среднего возраста, как мои родители, я не знаю. Но люди есть. А вы лично проголосовали сегодня? Да, в 8 утра. А вы свой голос отдали определенному кандидату или проголосовали против всех? Нет, определенному кандидату. что вы надеетесь с этими выборами? Ну, надеюсь на хорошее будущее, на то, что у нас все будет хорошо, как бы, ну, что будем жить в хорошей европейской стране, вот. Все, что хочется, честно. Еще такой вопрос. Как вы думаете, эти выборы президента пройдут в один тур? Не, я думаю, наверное, в два потому что ну даже вот люди все настроены на то что будет ну, в два этапа это все происходить They they're the тяжело сейчас комментировать и, наверное, надеялись, скорее всего, на то, что эта ситуация быстрее как-то разъяснится. А скажите, как вы думаете, выборы президента пройдут в один тур? Хотелось бы верить, надеемся на это, Ну, там будет видно. На что вы надеетесь? На что вы надеетесь с этими? Чтобы все закончилось. Все. Как вы можете прокомментировать ситуацию, вот эту, что сложилось сейчас в нашей стране? Чтобы нормализовалось все. Сколько же оно может колотиться? Скажіть, що такою вопрос? Як ви думаєте, вибори зможуть пройти в один тур? Я хочу так і бажаю всім, щоб були в один тур. Сьогодні ви по по нашому місту побачите наші дільниці чи як проходять вибори? То є якісь зауваження до наших виборів, в тому що. zaraz o w krainie. Wszystko jest spokojnie. Komisje pracują dobrze, profesjonalnie, sprawdzają paszporty, są bardzo zaangażowani i duża frekwencja wszędzie. Ludzie chcą głosować, wierzą w to, że to głosowanie będzie ważne. No i my mamy dobre obserwacje. Nie odnotowaliśmy żadnych uchybień póki co. Także mam miejsce dzisiaj, a my tam nawieściali w Umanie udziałki. U was biorę cyrkwi, to, że tam na Dyrewnie, gdzie to w June, do tej pory nie zmieści się, no nie jak tam to bije. No, z najważniejszego jest to, że to gradzenie jakby zainteresowanie w tym, że przyjmuje udział w wyborach, a jawka jest bardzo wysoka. Osobiście w centralnych rajonach, dla tego, że По сравнению даже с другими районами, там с, с коллегами на, на, на связи. Так явка очень высокая, это очень, очень хорошо для, для Украины, для будущего. Да. Да. Мест... А таких ярких да, нарушений. И, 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 и в э, городах, и в деревьях. То же самое практически. Поповищу, да. малых, а, да, да, во всех Яркие нарушения каких-то не То Нет, То есть никаких нет, к нам. Спасибо Я голова лічної виборчої комісії 321-118, Дюміна Валентина Сергіївна. Скажіть, на даний момент скільки вже проголосувала? Процентом соотношення? На, е, на даний момент нас проголосувало 1600 виборців, процентним відношення це десь біля 75%. А скажіть за вашим власним е, вже досвідом, хто е, більше приходить зараз на вибори? Саме на ці вибори? Молодь, люди похилого віку або середнього віку? Е, Зранку приходили більшості люди пожилого віку, під підвечір більше молодь, Але це ми кажуть, радує те, що дільничні виборчі комісії зменшили половину. Черги зранку були дуже великі, але ніхто не возмущається ніхто всі мовчки чекають, коли на попередніх виборах. Дуже була велика агресія що від людей, що від спостерігачів, зв'язку з тим, що я кажуть, не було сильної довіри до напевно до влади. Ми сподіваємося, що все ж таки з цими виборами чи з цим періодом уже зміниться щось краще в нашій країні і буде жити краще всім. Можна вас при